Здравствуйте, мои дорогие девы! Сегодняшний Таро прогноз делаем для вашего знака зодиака. Расклад на следующую неделю. И нас интересует неделя с 8 по 14 декабря. Давайте мы посмотрим, что же ожидает вас в этот период времени, что за карты вам выпадут и что интересного, соответственно, вам следует ожидать, к чему готовиться. Я напоминаю, что вы можете подписаться на мой YouTube канал, можете также оставить лайк или сообщение под этим видео, как вам будет угодно. Любое проявление активности приветствуется с вашей стороны, поэтому не стесняйтесь, пишите, ставьте отметки, делитесь этим видео с окружающими родственниками, друзьями, если вы считаете, что им такой расклад подходит, возможно, так же, как и вам, или даже больше, чем вам. Итак, расклад по дням недели, начиная с понедельника и заканчивая воскресеньем. Мы на каждый день недели достанем по одной карте, а затем дополнительные карты из дополнительной колоды и попробуем детально разобраться с тем, что же у вас происходит. Итак, неделя с 8 по 14 декабря у Дев. Что же происходит у Дев? Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота и воскресенье. Итак, у нас есть достаточно неплохие карты. На дне колоды король пентаклей. Начинается все с десятки пентаклей. В целом здесь речь может идти о каких-то вопросах финансовых, которые вас будут особенно интересовать на этой неделе, о каких-то вопросах, касающихся финансового благополучия вашего, уверенности в завтрашнем дне, возможно, каких-то финансовых решений, которые вы здесь принимаете, и стараетесь принимать их с умом, с практичностью. Возможно, хорошим чутьем обладаете в отношении денег, можете по восьмерке жезлов какие-то быстрые достаточно решения здесь принимать. И они могут касаться работы, зарабатывания денег, потому что здесь у нас король жезлов есть, собственно, королева жезлов тоже присутствует в этом раскладе, и король пентаклей. Говорят больше о материальном и о действии, да, то есть о работе, о каких-то действиях, которые направлены на получение этого материального. Давайте посмотрим на первую карту. Первая у вас десятка пентаклей, это карта материального благополучия. И здесь, да, изображена семья, и для кого-то из вас, возможно, как раз особую ценность и важность имеет именно семья, и поэтому здесь семья изображена. То есть здесь могут быть важные вопросы, задействованные, касающиеся ваших родственников, когда вы будете принимать особые решения финансовые, может быть, касающиеся вашей семьи, какие-то покупки, приобретения в дом или какие-то мероприятия, которые требуют дополнительных расходов с вашей стороны. И, соответственно, вы здесь можете тратиться на своих близких, на свою семью, но также и принимать, опять-таки, мудрые решения, разумные решения финансовые, которые будут вести к стабильности и к благополучию вашему, и в целом будут, скорее всего, достаточно успешными. И, возможно, да, это может быть работа, которая позволяет вам таким вот образом обеспечивать себе такую составляющую, да, именно материальную. Дополнительная карта здесь выпадает у вас шестерка жезлов, на дне колоды карта отшельника, то есть ваша карта. И здесь, в принципе, можно говорить о том, что хоть важное значение будет иметь деньги, финансы, да, собственно, вы по шестерке жезлов будете добиваться этого всего именно таким вот путем проявления своих лидерских качеств и возможности обращать на себя внимание, принимать какие-то мудрые решения, уметь убедить своих близких, может быть, свою семью в каких-то важных вопросах или своих коллег в чем-то, в каком-то деле, что позволит вам отстоять свою точку зрения, может быть, заработать какие-то дополнительные деньги. Ну, то есть постараться здесь, да, приложить усилия и добиться таким образом успеха. Успешно, может быть, завершить какое-то дело, которое принесет вам эту прибыль, собственно. Да, но при этом здесь у вас на дне колоды, я уже показывала, карта отшельника. Карта хоть и ваша, девы, да, но она показывает в целом, может быть, ближе к вечеру уединение и желание побыть больше один на один с собой, больше отдохнуть, возможно,
также и получить какую-то еще мудрость, да, какой-то опыт дополнительный, исходя из этого дня, из понедельника. И дальше идет десятка жезлов, тоже как возможность быть немножечко более скрытыми во вторник. И также здесь может быть перегруженность какими-то делами, какой-то работой, когда вы слишком многое на себя взваливаете, и вам может быть тяжело немного во вторник, тяжело даются какие-то задачи, возможно, вы чувствуете, что вы на себя берете слишком много обязательств, и вы стараетесь дотянуть, довести начатое до конца, какие-то дела завершить, может быть, решительные важные шаги делаете для того, чтобы завершить какое-то дело, но воспринимается вами это как тяжелая работа. И также, да, я уже говорила, что может быть желание как-то отстраниться от других или невозможность с кем-то нормально поговорить, коммуницировать. Возможно, опять-таки из-за загруженности работы, которая здесь у вас есть, и поэтому такое может здесь происходить. Итак, девы, давайте посмотрим, что здесь еще есть, что есть на вторник, тройка кубков и девятка жезлов. По сути, девятка и десятка, вот они, рядышком, да, девятка, за ней десятка, показывает, что вы усердно будете с упрямством, с настойчивостью выполнять поставленные перед собой задачи, свою работу, которую вы себе там выбрали, да, которую вы выполняете. При этом по тройке кубков вы, кстати, можете рассчитывать на поддержку все-таки близких окружающих, но вы почему-то как будто берете больше на себя и не просите у них поддержки, хотя они вполне вам готовы помочь. То есть близкие, знакомые, друзья, коллеги готовы принять как-то участие в этом и помочь вам нести эту тяжелую ношу. Поэтому тройка кубков, да, возможность получить от них поддержку. Но при этом девятка жезлов опять-таки показывает, что вы можете проявлять упрямство и каким-то образом отказываться от этой помощи. Карта отшельника на среду, уединение и желание побыть в одиночестве, немножечко отдохнуть от всего. Может быть, опять-таки больше внимания уделяете себе и желанию побыть со своими мыслями наедине, пройти какой-то определенный путь такого развития, становления своего. И по карте отшельник вам хочется больше уединения. Возможно, вы даже отказываетесь от какого-то общения, которое вам здесь может предлагаться, или от каких-то предложений, которые вам даются, потому что вам не хочется их принимать, хочется опять-таки уделить больше здесь внимания своему внутреннему миру или своим внутренним переживаниям. Карта отшельник. Давайте посмотрим дополнение, что здесь еще у дев будет. Кстати, карта в принципе ваша, девы. Я уже говорила, карта отшельник в старших арканах. Это карта дев и может говорить о вас. Давайте посмотрим на среду еще шестерка мечей. Следом, кстати, в четверг тоже идет шестерка мечей и двойка мечей. Здесь может быть какое-то состояние уединения и размышлений о том, как поступить, как сделать, как лучше. То есть много думаете о чем-то. Здесь такая будет ситуация, где вам нужно будет разобраться в своих чувствах. И вы пытаетесь найти ответы на вопросы. Может быть, в интернете какие-то ответы на вопросы ищете. Проявляя любопытство и интерес, пытаетесь в каких-то вопросах для вас важных разобраться и рассматриваете возможность каких-то перемен. По двойке мечей думаете об этих возможностях и думаете, сделать этот шаг навстречу этим переменам или не сделать, как будто удерживаете себя от этой возможности. Здесь проявляете какую-то стойкость. Может быть, думаете о том, чтобы куда-то поехать, или вас зовут куда-то поехать, а вы отказываетесь ехать, или, да, может быть, очень активно отстаиваете свою позицию здесь уединения, мол, не хочу, не буду, побуду один на один с собой. Карта шестерка мечей все-таки в четверг, все равно перемены, изменения, которые в вашей жизни происходят, они все равно в четверг здесь отмечаются. Вы, кстати, можете еще за кем-то наблюдать, за какой-то ситуацией наблюдать, интересоваться какими-то вещами здесь. Поэтому шестерка мечей, то есть удовлетворять свое любопытство касаемо каких-то вопросов для вас важных, которые вас беспокоят. Либо думать о поездке, но опять-таки здесь такая нерешительность касаемо путешествия, если оно планируется какая-то, может присутствовать. Давайте посмотрим на шестерку мечей для дев, почему она выпала в четверг, все-таки колесница. Колесница
да, движение, поездка может иметь место, и вы можете все-таки решаться на эту поездку, то есть какое-то действие осуществлять, где от вас требуется перемещение. То есть вы узнаете о каком-то возможном шансе, какой-то возможности по шестерке мечей, каких-то переменах, которые у вас могут быть. И что вы делаете? Вы куда-то едете или стремительно движетесь куда-то к своей цели, к осуществлению своих планов. И на дне колоды карта смерть. Для того, чтобы преобразиться, поменять, изменить что-то кардинально или откуда-то уехать, если вам что-то не подходит. То есть опять-таки отказаться от чего-то и уехать, оставить что-то позади, неподходящее вам, и двигаться к новым берегам, к новым перспективам, к новым каким-то возможностям. Карта семерка пентаклей в пятницу, карта необходимости быть терпеливыми и спокойными и не ожидать здесь и сейчас результата. Кстати, тут повернулась такая карта, карта умеренности, карта баланса. То есть больше баланса нужно, больше спокойствия, больше какого-то равновесия и возможности находить компромиссы с собой и с другими людьми. Но и семерка пентаклей, как я уже говорила, не ждать результатов сразу, не ждать результата здесь и сейчас, уметь ждать, быть терпеливыми и соглашаться на то, что что-то медленно растет, медленно развивается, и нужно просто иметь терпение для того, чтобы получить, возможно, со временем какую-то выплату, какие-то деньги, да, возможно, потому что семерка пентаклей или какое-то ожидаемое для вас событие. То есть оно будет, но нужно уметь ждать. Давайте посмотрим здесь еще, собственно, какая карта у вас на пятницу выпадет. Кстати, могут быть еще и расходы, какие-то расходы, когда вы тратите много и думаете, что нужно бы быть поэкономнее. Карта короля жезлов, огненная стихия, лев, овен или стрелец, карта сила, также карта льва. Очень много огненной стихии. Но вы здесь понимаете, что вам хватит сил, хватит терпения, хватит всех возможностей ваших, чтобы по королю жезлов, собственно, удовлетворить ваше честолюбие, чтобы удовлетворить вашу гордость, может быть, получить со временем то, чего вы так сильно жаждете, желаете. Да? Просто нужно уметь ждать, уметь работать, трудиться на эту цель и не торопить события. Карта пятерка мечей, карта боязни потерпеть поражение, каких-то страхов с этим связанных. Возможно, какая-то неудача, которая происходит с вами в субботу, поэтому нужно быть в целом в субботу готовыми к тому, что что-то может пойти не совсем по плану, не так, как вы себе думаете, не так, как вы себе планируете. Опять-таки, это не что-то катастрофичное, но просто нужно иметь в виду. Может быть, какое-то легкое недомогание, может быть, у кого-то из вас в субботу тоже нужно иметь это в виду. Пятерка мечей. Дополнительная карта, карта звезда. Вы можете быть расстроены тем, что не получаете пока что то, что спланировали, то, что хотели. Может быть, теряете надежду на осуществление своих планов. И по карте маг, тем не менее, понимаете, что по карте маг вы, несмотря на какие-то трудности здесь в субботу, сможете реабилитироваться, сможете все равно справиться со всеми здесь сложностями. И по карте маг вам хватит активной воли и энергии для того, чтобы дальше развиваться, расти и идти к своей цели. Несмотря на эти преграды и сложности, которые могут возникать, или это какие-то опасения, которые могут быть в субботу. И в воскресенье королева жезлов, огненная стихия, может быть и общение с огненным знаком, лев, овен или стрелец у кого-то из вас по королеве жезлов. Ну и, собственно, королева жезлов такая, она, знаете, очень целеустремленная и очень гордая, очень честолюбивая. И вы можете здесь такие качества проявлять в субботу, думать, собственно, о том, как побаловать себя, свое честолюбие. И, возможно, по карте смерть с картой шут у кого-то может быть момент, знаете, завершение одного этапа и начало нового. Если вы общаетесь здесь с огненным знаком, допустим, со стрельцом, может быть начало нового периода, нового года жизни, день рождения, к примеру, на который вас приглашают. И карта шута здесь, да, карта шута, новое начало, обнуление ситуации, новый период, который начинается. Также у вас по королеве жезлов здесь может быть желание достичь, да, честолюбием своим, какой-то гордостью каких-то ваших целей, которые вы ставите, рабочих целей, скорее всего. Но при этом вы понимаете, что вам нужно пробудиться, начать новый период, может быть, что-то поменять в вашей работе, быть более открытым новым возможностям и не пугаться какой-то неопределенности и каких-то новых перспектив, собственно, да, новых горизонтов. Таким образом вы сможете вырасти в плане вашей карьеры.
Итак, дорогие мои, на этом сегодняшний таро-прогноз для вашего знака зодиака, для дев мы завершаем. Я всем желаю всего самого хорошего. Берегите себя и до скорого!